Бог навсегда, ныне пресный во веке. Аминь. Миром. Господу помолимся. Господи помилуй, о Свышнем мире и спасении душ нашей Господу помолимся. Господи, помилуй. О, Богом храним в стране нашей властех и воинстве я Господу помолимся, Господи помилуй, Твое же благословите доброе намерение рабов своих всех зинани, предстоящих и молящихся воинов, и благоизволите благополучно начать и спешно, кроме всякого препятия, во славу свою скончатью, силой и действом, и благодатью присяга Духа Господу помолимся, Господи помилуй, Твое же труждающимся делателем, Благо поспешно всем подати, и дело руких их исправи к совершению силы и действом и благодатью Пресвята Духа спешно произвестися Господу помолимся. И всем, и Духа Твоему, вот. Матфея, Святого Иоанна, Вещения, Святого Иоанна, Святого Иоанна, Святого Иоанна, Толците отверзится вам, всяко прося и приемы, ища обретает толкующего отверзится, Или кто из отвачены уважаще, Воспросит сын хлеба, не Едохабель подаст ему, или ряще рыбу просит, и на подаст подас ему, Ашеву в духове суще, умительные я благо, да и те чадам вашим, коль мепачья теслашь небесный, нас благая просящим». я как все сильным царем молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши, Боже, Спасителю наш, плане всех концов земли и сущих море долечь. Милости, милости, будь воды, как и всех наших. Услыши нас и помилуй всегда, ныне и крестный век. Любовь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Иисусе Христе, Боже наш, прими усердное моление наше и благослови благое намерение дела рабов Твоих, всех на непрестоящих и молящихся воинов. еже благополучно начать и беспрепятия, всякого ко славе Твоей совершите, делайте, благопоспеши, и дела рук их исправи, и к совершению силы и пресвята Твоего Духа спешно произвести сотвори, Твоего, если же, миловать, и спасатель и спасательный Божий наш, и Тебе слава ссылаются изначально Твои поцелуи, пресвяты, миловати и